Меня зовут Саша. 20 лет назад отец отвел меня в баскетбольную секцию. И с того времени я не могу провести ни дня без игры. Сегодня тоже отличный день для баскетбола. Я очень люблю баскетбол. Ну или стритбол. Честно говоря, мне все равно, как это называется. Каждый раз на площадке я ставлю себе новую задачу. Всегда можно что-нибудь улучшить. Технику, дриблинг, броски. Немало просто попасть в корзину. Я хочу сделать это круто, эффектно, необычно. Хочу удивлять других и удивляться каждый раз сам. Для меня баскетбол не просто спорт. Это еще мои друзья, моя семья, это моя жизнь. Мне нравится делиться опытом. Поддержка, мотивация играет огромную роль. Я стараюсь вдохновлять своим примером. Мы кайфуем на самом деле. После тренировок, после того, как ты выкладываешься на 100%, у тебя получается очень редко. Нужно еще раз все измерить, прикинуть, попробовать, повторить тысячу раз. И если не останавливаться и не отступать, настанет момент, когда у тебя получится. И ты такой, черт, это же так просто. И тогда я говорю себе, Саша, ты всегда можешь что-нибудь улучшить. Это бесконечный процесс. Ты всегда можешь удивить себя и других. Вот так это работает.